В былые годы на степных просторах жил хан могучий, сын был у него. Гордился хан, мол, нет храбрей Батыра, и с этой гордостью жилось легко ему. Но враг однажды постигнул на степи, хан вынужден был сына не спаслать. Войска ушли, и хан сказал о смерти, приказываю всем теперь молчать. Мой сын вернется, он вернется, знаю, но если скажут, что ему конец, такому смельчаку рукой своею я в рот волью ему расплавленный свинец. И вот пришло известие народу: от тяжких ран в бою погиб юнец. И кто осмелится владыке такую сообщить плохую весть? Но он нашелся, старый, мудрый воин, схватил домбру и голову склонил. Поближе подошел к золотому трону и молвил: я хочу сыграть мотив. И начал он, и струны зазвенели, в сердцах щемилась болью, боль, тоска. И понял хан, о чем домбра запела, и покатилась по щеке слеза. Старик сыграл, в груди душа сжималась. Ответил хан: я понял, о старик, о смерти сына мне домбра запела, но как сдержать мне слово, подскажи. Ответил тот мудрец: я не виновен, домбра сказала, разбирайся с ней. И дал домбру, а хан залил без слова на торс ее расплавленный свинец. Из века в век, с тех самых дней прошедших, изнеможденно со свинцом в груди звенит домбра, и нет в степных просторах рассказчика милей, чем две струны.